Ремонт атриума школы номер 8 начат. О том, как производятся работы, наблюдала наша съемочная группа. По завершении экзаменов в школы приходят строители. В настоящее время в 8-й школе полным ходом ремонтируют атриум. Бюджет этой работы составляет 12 миллионов рублей. Подрядчик – фирма «Эрикстрой» из Нижнего Новгорода. Доступ к подряду она получила в результате электронного аукциона. В рамках контракта замена несущих конструкций атриума и всех стеклопакетов. Срок выполнения работ – 60 календарных дней. Строители укладываются в график, и поэтому к началу учебного года работы будут завершены. Ремонт 12-й школы тоже имеет несколько этапов: электронный аукцион, заключение муниципальных контрактов и работы по их исполнению. В 12-й школе выполнят фасадные и кровельные работы, заменят окна, сделают отмостку. Строители выйдут на этот объект в начале августа, а завершение работ планируется на 30 декабря этого года. Светлана Никифорова, Роман Глебов, ВыкСТВ.